Добрый вечер. Я думаю, она нашла себя в журналистике и в руководстве изданием совсем не случайно. Она шла к этому, накапливая опыт и профессиональную мудрость. И потому сегодня ее точка зрения, ее мнение уважаемы и журналистами, и читателями. Сегодня наш с вами собеседник, главный редактор Днепра Вечернего Ирина Авраменко. Без принципиальности в коллективе, наверное, просто невозможно работать и руководить. Вот в чем должна проявляться принципиальность руководителя в СМИ? Ведь, в принципе, это, скажем так, такая сфера, где демократичные отношения, они решают, наверное, больше, нежели, я имею в виду, с точки зрения творчества, да, нежели кулаком по столу постучать. Вот где здесь место принципиальности и какой она должна быть, на твой взгляд? Вы знаете, у нас очень часто принципиальность путают с какой-то нетерпимостью, иногда с каким-то диктаторством. На самом деле любой руководитель, главный редактор тем более, должен быть принципиальным. То есть не принципиально нельзя класть на стол халтуру. Принципиально. Но это не значит, что я не готова обсуждать. У нас каждое утро в редакции проходят оперативки. То есть у нас такая большая демократия, но есть какие-то принципы. То есть каждый текст должен соответствовать принципам, духу редакции. Принципы эти, наверное, известны каждому нашему читателю. Помимо того, что текст должен быть написан качественно с точки зрения журналистики, он еще должен відповідати, отвечать принципам, скажем так, семейным ценностям и тем принципам, которые мы сами для себя установили. Я всегда открыта к диалогу с журналистами, но какие-то принципы, которые нельзя нарушать при Авраменко, они, безусловно, существуют. Они есть, журналисты об этом знают, и, безусловно, у них у каждого есть свои принципы, но когда принцип накладывается на принцип, на самом деле все решается. Если нет нетерпимости, если нет какого-то ощущения, не знаю, неприязни, отчужденности, а его в нашей редакции, слава богу, нет, то принцип плюс принцип – это, как знаете, одна голова хорошо, а две лучше. 2002 год. После окончания ДНУ Ирина Авраменко – руководитель Днепропетровского филиала журнала «Услуги, товары, цены». 2003-2004 годы. Журналист, а затем редактор газеты «Свое мнение». С 2008 года в начале первый заместитель, а затем главный редактор газеты «Днепр Вечерний». Ира, в среде журналистов всегда ходят какие-то басенки, у каждого есть своя история, которая заставляет, прежде всего, улыбнуться. Ты можешь меня заставить улыбнуться? Меня часто спрашивают о каких-то таких вот историях. Невероятных. Невероятных. И мне очень сложно вычленить, потому что невероятных историй, но на самом деле каждый день. Вот последняя. Как для меня смешная история. Меня отправили в командировку в Турцию. Мы поехали группой украинских редакторов. И жили мы 3 дня в Стамбуле. И сделали нам сюрприз, повели нас в хамам. Турецкие легендарные бани. Пойдемте в хамам, мы все собрались в предвкушении, то, как и что там будет, мы идем в хамам. А у меня плохое зрение, у меня близорукость, поэтому я всегда стараюсь не отставать от группы, чтобы, не дай бог, не подвести людей. И вот мы идем группой, уже смеркается, близорукие знают, в сумерки совсем плохо все видно. Я это знаю. И тут, смотрю, бульдозер что-то вытаскивает из-под земли в центре Стамбула. Я оборачиваюсь и вижу картину. Мусорный бак у турков оказывается вкопан в землю. То есть у них нет вот этих вот... А сверху торчит только урна, которую выкинул, что-то там пошел дальше. И тут я застаю момент, когда клешнями вытаскивают вот этот вот бачок. Самбак. Да, выкидывают в мусоровоз и аккуратненько ставят на землю. Я, становлюсь как вкопанная и спрашиваю гида: скажите,
зачем, к чему такие сложности? Он говорит, ну, говорит, мы подумали и решили на всякий случай сделать такой вот от террористов. Я вот вспомнила, когда и у нас были случаи, да, когда в урну что-то подкладывали, и возле горсовета что-то там в мусорном бачке взрывалось. И я помню, что наша власть говорила о том, что был какой-то момент, когда урны вообще убрали. И речь шла о том, что ж, как решить-то проблему. И тут я стою и думаю, а вот же ж один из, не знаю, насколько дорогостоящий, нет, ну вот один из путей. И я стою с открытым ртом, открытыми глазами и смотрю, значит, когда я прихожу в себя, группы нет. И я настолько шокирована, не столько даже из-за того, что я не попаду в тот хамам, это бог с ним, как то, что сейчас люди, я представляю себе, как люди приходят в хамам, собираются понежиться, и тут раздается крик: нет, Ирина Авраменко, баня отменяется. И я в ужасе начинаю бродить, плохо видя, что к чему. И, по-моему, заблукала, вообще куда-то зашла. Я смотрю, бегут, кричат, где-то через полчаса меня наконец нашли, схватились, отыскались, в прямом и переносном смысле послали в баню. Но в турецкие бани я попала. Обалдела на лавке и думала о том, что вот когда-то эти турчанки терли саму Роксолану, а теперь вот очередь дошла. Но зато ты увидела и новые технологии, да. чего у нас не было. У нас, кстати, сейчас это тоже должно появиться. Агрегатный завод сейчас разрабатывает подобную технологию сбора мусора. Наверное, у нас в городе тоже будет такое. 2009 год. Ирине Авраменко вручен почетный знак председателя Днепропетровского облсовета. 2010 год. Вечерка становится победителем творческого конкурса Союза журналистов Украины. В этом же году Ирина Авраменко – победитель конкурса Ассоциации спортивных журналистов страны в номинации «За верность спортивной журналистике». 2012 год. Ирина Авраменко становится дипломантом в номинации «Уважение коллег» премии деловых кругов «Пресс-звание». 2013 год. Ирина Авраменко удостоена медали преподобных Антония и Феодосия Печерских Украинской Православной Церкви. Конечный результат – это интерес читателя. Вот сегодня как это поддерживается? Вы знаете, сегодня вот те принципы, которые у нас всегда были, принципы помощи, они возведены в наш лозунг. Вот уже 5 лет лозунг газеты «Днепровечерний» – это газета, которая помогает. И в том, что это не пустые слова, говорит хотя бы тот факт, что вот, мне кажется, мы первые в Украине, кто внедрили систему регулярных прямых линий. Что я имею в виду? Ну, в каждой газете время от времени кого-то приглашают в редакцию, отвечает какой-то специалист на звонки. Интерактив, да? Да. Мы это, я думаю, первые взяли за основу. Каждый в свой день журналист сидит на своей телефонной линии и принимает звонки. Один журналист принимает, вот Константин Шруб, думаю, вам известно, да, конечно, принимает каждый вторник сигналы по коммунальным проблемам. Это, возможно, дополнительная какая-то общественная нагрузка. Помимо того, что он пишет, он сидит и выслушивает все сигналы о коммунальных проблемах. Потом он берет ворох этих проблем и идет стучаться в инстанции. Точечно: здравствуйте, у ветерана Иванова нет горячей воды, что делать? В это время журналист Ирочка Катченко, она у нас ведет медицину, она сидит и принимает вопросы от читателей. Вопросы есть какие-то деликатные. Кто-то, может быть, даже врачу стесняется сказать, а журналист вечерки свой. Кто-то в силу здоровья просто не может дойти до поликлиники. Он все расскажет нашему журналисту, он поведет, подскажет, опубликует в газете ответ. Есть линия по вопросам пенсионного законодательства, есть линия по вопросам социальной помощи. То есть мы первые, которые из этого сделали политику газеты. По определенному вопросу нам можно позвонить, читатели, кто читает, знает, и мы ответим на любой вопрос. То есть мы газета, которая помогает во всем. Более того, вот у нас было такое ноу-хау, мы тоже думаем, ну, может быть, даже единственные в Украине, кто при газете создали общественную организацию ДВ, начинается она на ДВ «Дворник» от Днепра Вечернего. То есть то, что могут журналисты, мы захотели еще подкрепить теми возможностями, которые имеют общественные организации. И все это для того, чтобы нам было проще, легче решать проблемы, вопросы наших читателей.